Меня зовут Оксана, я родилась и выросла в городе Херсоне. Ви знаєте, я всю жизнь говорила на русском языке, но после принятия нового закону я намагаюсь розмовляти українською. украинскую. -українсько. Я її вчу, я вчу українські пісні. І хочу, щоб ви теж ж робили. Я перейду на русский, щоб не бути похожим на Азарова. Вы знаете, Ведь у нас прекрасные люди, прекрасная природа, прекрасная земля. Я очень-очень-очень люблю Украину. Но почему-то здесь создают такие условия, что молодежь не видит перспектив здесь, не заработать на квартиру, не найти хорошую высокооплачиваемую работу. Ведь это неправильно. Почему из-за кучки, извините, за сранцев мы должны уезжать со своей родной Украины? Почему? Здесь выросли мои родители, мои деды, бабушки. Ну, из-за них, из-за них мы должны все страдать. Это неправильно. Поэтому что я хочу всем пожелать? Сделать правильный выбор 28 октября. Я не буду агитировать за какую-то партию. Но хочу, чтобы вы все помнили, что вы делаете выбор не за себя, чтобы вам было хорошо. Вы делаете выбор за своих детей, которые или уже родились, или еще родятся на этой земле. Вы делаете выбор за своих внуков. И в первую очередь вы делаете выбор чтобы наша Украина была процветающей, чтобы наша Украина была знаменита тем, что у нас хорошие писатели, у нас красивая земля.